Всех приветствую на своем канале. Готовлю пресс-подборщик Веллера P42 к новому сезону. И добрался я до аппаратов. Значит, левый работает вроде нормально, ну а с правой стороны, если так смотреть, немножко мне не нравится. Ну и решил его разобрать и посмотреть. Значит, для того, чтобы снять аппарат, что надо сделать? Отпускаем полностью этот регулировочный винт сверху. Потом откручиваем полностью этот болт с пружинкой регулировочной. Вытаскиваем эту пластиночку. Потом держится на двух болтах, ну как на коленвале, бугель на двух болтах. И вот здесь еще один болт. Я уже вытащил его. Нету его. И все. Эта часть аппарата вниз. Тарелка остается. И бугель отдельно. И буду смотреть, что там. Вот мне не нравится, как шестерни тут. Ну, посмотрим. Сделаю ревизию. Лишним это не будет. Сейчас посмотрю, что с ним. Ну и, конечно, покажу, что было не так. Снял правую нижнюю часть вязального аппарата. Значит, помыл, почистил. Ну, скорее всего, и нашел причину. А почему я разобрал? Давайте расскажу. Если этот крокодильчик стоит тут четко в исходном положении, то с этой стороны он не доходил. Вот так стоял. Если этот вот так стоял, по отношению примерно, то с правой стороны вот так он стоял. До конца не срабатывал. Во-первых, вот эта часть, где крокодил, штувал, вообще не крутился от руки. Очень тяжело его было прокрутить. И во-вторых, смотрю, выработка вот. Но есть у меня запасная шестерня. Как бы не в плохом состоянии. Бэушная, но еще походит, как говорится. У нее эта часть, вот если посмотреть, ровненько, идеально. А здесь, ну я не знаю, в миллиметр вообще он стерто. Сейчас выпрессую, вытащу палец этот с крокодилом и установлю эту шестерню. И думаю, все наладится. Заменил я шестерню привода для крокодильчика. Вот, поставил как бы БУ, но она в отличном состоянии. А теперь вам покажу ту, что я снял. Какая выработка у нее. Если вот с этой стороны еще ровно, то с этой стороны, посмотрите, вот такая выработка. Думаю, в этом была и причина. Приступаю к сборке вязального аппарата одной секции. Значит, установил шестерню новую, потом пластинку, пружинку и гайку. Тут должна быть пружинка сжата на 23-28 миллиметров. Вот расстояние должно быть от гаечки вот, и до пластинки. Все размеры беру не из воздуха. Есть книжечка, мануал. И все по мануалу. Дальше. Для правильной установки уже секции сначала выставляем вот этими ровными площадками шестерни к тарелке вязального аппарата. Вот тарелочка, чтобы они четко смотрели сюда. Потом наживляем болты бугеля, прикручиваем сначала боковой болт, ну а потом уже затягиваем сам бугель. По регулировочкам потом уже дальше все расскажу. Установил нижнюю часть аппарата на место, зажал бугель и этот болт. И теперь продолжаем дальше сборочку. Значит, пластину эту, которая ниткодержатель настраивается, вставляем. Потом болт вот такой с пластиночкой. Зачем эта пластинка, я уже рассказывал, но повторюсь. Дальше затягиваем в первую очередь вот эту пластинку, болт точнее, затягиваем болт точнее, не пластинку, а болт, а сам болт
чтобы начало головки болта четко стояло вот тут на краю пластинки. Вот как на этом аппарате. Есть такая подсказочка. Давайте я вам покажу на прессе. Вот этот болт с пружинкой. И потом верхний болт регулировочный. Когда мы зажали этот нижний, потом мы этот подкручиваем, чтобы тут зазор был 0,02 миллиметра. Вот смотрите, подсказочка. Ну, я так касание делаю и потом закручиваем на 3,5 оборота. Ставлю меточку и на 3,5 оборота затягиваю. Вот такая регулировка. Закончил ремонт пресс-подборщика Веллер AP42 для своего подписчика. Все крутится, все вращается, а самое главное, вязальный аппарат вяжет. Какие же работы были произведены по ремонту? Вытаскивался поршень с прессовочной камеры, менялись ролики на поршне, есть об этом видео. Потом производилась замена втулок или по-другому роликов на иглах. И снималась одна секция вязального аппарата, если вот так смотреть с правой стороны. Значит, секция мылась, чистилась, смазывалась и заменил коническую шестерню одну. Вот эту вот. Которая приводит в работу крокодильчик. Ну, наверное, перед тем, как запустить пресс и показать, как он вяжет и работает, еще одну настроечку, я не помню, говорил про нее или нет, это зазор между ножами. Значит, на поршне есть нож и нож есть на корпусе самого пресса. Вот я подвел поршень, и вот этот зазор между ножами должен быть по мануалу 0,1-0,8 миллиметра. Ну, я выставляю золотую середину 0,4-0,5. Ну, а теперь давайте запустим трактор, также пресс, и немножко его протестируем. Как видите, вяжет нормально. Вот. Ни одного пропуска. Это я тут тренировался. Ну и остался последний штрих. Все, официально пресс прокачан, так сказать, отремонтирован. Денис, можешь приезжать и забирать. Ну а всем пока, всем удачи, до новой встречи.